Ой, Пустые батареи садятся. Так вот. Он не работает, вибрация. И теперь тем более найдет. Плывет нахуй пиздец. Вот, блядь. Ой. Сука, блядь. Давай вообще рассидеть. Попробовал, блядь. Слышишь, а если кос туда развернуть, оно туда перевешивало или нет? А нельзя отрывать, он если оторвется, он будет. Я имею в виду сразу просто надо было это сделать.